Прошло очередное заседание руководящего комитета совместной группы мониторинга по реализации программы секторальной бюджетной поддержки. Я немного вникну в историю. 21 декабря 2010 года правительством было одобрено соглашение о финансировании. Программы поддержка внедрения транспортной стратегии Украины. Оно вступило в силу. Следует отметить, что стратегические направления, которые предусмотрены транспортной стратегией, они полностью совпали с планом действий президента Украины на 2011 год. Это основные направления проведения э, реформ в управлении транспортным сектором, развитие инфраструктуры, это обеспечение доступности до и качества транспортных услуг и, соответственно, это интеграция нашей отечественной транспортной системы как в европейскую, так и в международную. Реализация мероприятий по транспортной стратегии позволила увеличить объем перевоза грузов в. В 2011 году на 9 переработки грузов в портах на 5,6 процентов и благодаря евро 2012 мы выполнили дорожных работ на 70 более чем на 70 в сравнении с 2010 годом к взаимопониманию мы пришли с европейской комиссией по подготовке программ развития Здесь было четко дано указание Владимиру Владимировичу Корниенко в течение недели подготовить четкий план, который будет предусматривать принятие ряда программ уже в этом году. У нас есть уже общий подход. Когда раньше это были жесткие нормы, прописанные соглашением, сейчас уже чувствуется мягкость с их стороны. И они сами идут к нам, к нам навстречу. Это говорит о том, что мы стараемся, они видят, что мы стараемся. Я думаю, что мы выйдем на более высокий показатель, тем более, что э, те недополученные средства э, они будут распределены на следующих три года. Я думаю, что мы наверстаем и получим все средства.